Сегодня к нам заехал Range Rover Sport 2015 года с пробегом 109 тысяч километров. Жалоба на гул в задней части автомобиля и стук спереди. Будем диагностировать, поднимать, слушать и выявлять стуки. В ходе диагностики данного автомобиля была выявлена неисправность заднего редуктора и неисправность шаровых опор передних прямых рычагов. Стоимость оригинальных рычагов плюс замена будет стоить 28 200 рублей.